Понятное дело, что первые 2 недели, наверное, это был жуткий ажиотаж, то есть было большое количество звонков, мы принимали порядка 1000 звонков, наверное, в день. Вот. Был действительно огромный поток. Вот. Спрос был, конечно же, больше. Сейчас спрос немножечко упал, потому что уже достаточно долгое количество времени идет данная акция, но мы продали уже более 300 десертов. Говорят, что очень красиво, особенно дети, когда приходят, они там восхищаются, что это настоящая копия, такая маленькая, да, игрушки Лабубу. Естественно, наверное, большой поток идет все-таки гостей маленьких, да, потому что это тоже тренд среди детей. И, соответственно, делится это все с модницами, для которых Лабуба это как обвес для своей сумки. Решили запустить такую акцию. Десерт стоит 4500 рублей. К нему, соответственно, идет игрушка Лабубу. Первый день у нас было ограниченное количество оригиналов, которые мы дарили первым забронирующим десерт гостям. Все остальные получили не менее красивые реплики.